сейчас мы вам покажем новшества в нашем гребаном Киеве и вообще по всей стране. То есть это касается пакетиков у всех. Ну, мы сейчас в данный момент в Ашане. Сейчас это все покажем, сколько стоит пакетик, но их факту что нету. Но он стоит вроде как. Одноразовый пакетик стоит 6 копеек. Идем дальше. Что будет интересное, покажем. Вот, хочешь пакетик? 6 копеек сразу. Згідно, читаємо. Згідно постанови. С чем борются, непонятно. Ну вот, так что имейте в виду. Нарвал пакетиков, блин, все, денежку заплатил. Ага. И как? Решил себе позволить 6 копеек. Да? 6 копеек? Да ты мелочь оставляешь больше на кассе. Да, только если эти 6 копеек сейчас разлетятся, вот интересно, что будет. Написано, что он удерживает 5 килограмм. Вот этот кулек, да, бывает, что и до кассы не довозишь, не доносишь, а кульки разрываются. Ну, ты знаешь, я все-таки рада, что это не 2,50, как обещали. Да. Была информация. О, любит он, любит. Вообще он любит гулливер, да? Да, ну гулливеры, блин, по такой цене, что сейчас Китя вам покажет. Сейчас я покажу вам гулливер. Во-первых, упаковка такая смешная, как кофе. Да? И цена 230 гривен за килограмм. На минуточку. Ужас. Ну и вот Джек очень похож на гулливер. Вот такая цена, 99 гривен за килограмм. С белым шоколадом есть и с шоколадным шоколадом. Я вообще белый шоколад не понимаю, вот никак, я его терпеть не могу. Ну, это на вкус и цвет. Посередине стоят холодильники с акционным товаром. И вот все, что твоей душе угодно. За такой кусочек сколько же может 50 грамм 36,90. 50 грамм 36. 50 грамм, это даже не 100 грамм. Там еще он есть. Там, с той стороны. А такие заманухи, капец. Угу. Вот сюда пошел. Пошлите посмотрим, что здесь. А тут 29% скидка. Да, Видишь? 250 грамм, Ну, 155. 239 это полкило. Просто сразу берите назад. это полкило стоит Да, такую сумму. да. Ну, просто расстрелиться. То 155, 200, 239. 250 грамм. Ну, короче, мандануть. Не ругайся. Мы в последнее время присели на консервы, как домашние. И вот это периодически заглядываем в эти холодильники. Ну, такие цены. Ментай 99. Скумбрия сейчас получается дешевле, чем ментай и хек. Представляете? И сардины тоже. Но в этом магазине не всегда они бывают. Кальмарчики. Ой, как я их люблю. Но тут на них льда больше, чем самого кальмара. Вот кусочки. Зубатка. Мойва. 118 гривен. Ой, это дороже, чем скумбрия. Ну, капец. И вот продолжаем. 59,90 скумбрия. Скумбрия. Самая вкусная рыба. Как пананда. Давай возьмем. Можем даже соленую сделать, не только консервы.
Ну, раз мы уже зашли в рыбный отдел, то я вам хочу показать, какое тут изобилие. Вот мясо рапана мы с Игорем тоже, когда в Крыму бываем, покупаем всегда. Вот оселедка, которая, помните, как раньше в банках была. Вот так. Очень вкусно, очень. Вот креветки. Уже сваренные. А тут такая красота. Видно вам? Смотрите, как уложили рыбку. Толстолобик. Короб. Мы вчера такой вот скушали. Сын купил, принес. Коропа. Еще живой. Карасики какие классные. А цена, ой-ой. Для таких малюсеньких. Щука он 159 гривен. Он сом, какой красавец лежит. Как? Ага. Это самый хороший вариант. Вот красивый. Ну, а тут такие вкусняшки-вкусняшки. Тоже замаринованные. А для запекания. Голец очень вкусно. Раньше он был доступная цена. Уже стейки порезанные. Скумбрия охлажденная, не замороженная. Барабулька, вот розовенькая, красивая рыбка, да? А это что за рыбка? А, это дорада. Тоже на акции было 259, сейчас 200. Ну, даже 200. Из Туреччины. Сибас тоже из Турции. Господи, вот дорада красиво лежит, да? А это что? Ой, форелька красивая какая. Ой, молодно. Уже очищенная. Покрупнее форель там дальше. И цена форели 179. Ну и такие огромные стейки красной рыбы. Ну и так, всех с наступающим, естественно. І олені у нас скачуть. Так що заказуйте подарунки і буде вам щастя. Так що всім здоров'я і ще раз здоров'я.